Скрипят тормоза, как учительница по школьной доске. Сейчас покажу, что нужно проверить. Проверь толщину тормозных колодок. Она не должна быть менее 3 мм. Причем проверять нужно с внутренней и с внешней стороны. Также осмотри состояние тормозного диска. Никаких неровностей и буртов. И еще осмотри состояние тормозного суппорта. Ни одна из его деталей не должна клинить. И если пришло время менять тормозные диски и колодки, подбирай их правильно и выбирай только качественные запчасти. Запчасти – это Роско.